А сейчас я расскажу, как я быстро делаю фасады. То есть у меня есть вот такая вот заготовка. Здесь есть профиль, то есть вот это идет как сечение, которое используется на фасадах, а это сечение идет от крышки, которая идет толстая сама по себе. И я, например, делаю таким образом. Рисую прямоугольник нужных мне размеров F. Так, рисую прямоугольник, размеры задаю, которые мне нужны, но пока это не буду делать. Потом один вариант. Я могу зайти, я его перекопирую с шифтом, так копия. Нажимаю сюда, нажимаю вот здесь модификаторы, нахожу Bevel профиль, нажимаю вот здесь Classic, нажимаю Peak профиль и нажимаю вот сюда вот. Вот. И у меня уже готов фасад. Единственное, может быть такой иногда косяк, когда когда первый раз прорисовываешь, оно бывает не совпадает нужным образом, то есть оно будет как-нибудь зеркально. Для этого есть несколько вариантов. Один вариант, я беру вот этот профиль, нажимаю вот сюда линию и начинаю его здесь менять, то есть каким-то образом меняя точки, у меня меняется все. То есть надо мне его развернуть, я его могу вот таким вот образом сделать. То есть уже на виде сверху он будет выглядеть чуть по-другому. То есть у меня уже все настроено так, чтобы не было никаких, так сказать, косяков само по себе. И когда я, например, меняю вот здесь точку, вот так вот я выберу точку, и, например, куда-нибудь смещу ее, у меня точно так же будет меняться и профиль сам по себе. С Ctrl-Z я возвращаю все на пути. Вот. Второй момент, как я могу это сделать, то есть выбрать фасад, нажать здесь копия, именно на модификаторе, выбрать сюда и нажать вот здесь уже паст. Вот. И вот у меня здесь встроилось. То есть, чтобы мне сделать прихожую, по сути я нажимаю F, Z, отрисовываю квадратами нужные мне фасады, в нужных размерах, все это выставляю, потом выделяю все одним махом, вот так вот, захожу сюда и нажимаю здесь паст. И все, у меня фасады с фрезеровкой готовы. Теперь, насчет крышки. То есть, например, я беру этот фасад, точно так же копирую. И вот эту часть тоже, например, сейчас скопирую. Делаю таким образом. Нажму Т вид сверху. Ой, все-таки я здесь накосячил. Ну, сместил и сместил, потом смещу обратно. Вернее, просто не сохраню. И вот мне нужно, чтобы у меня был вот такой вот край в сечении. Я просто возьму и вот эти вот точки просто удалю. И все, у меня вот так остается. И теперь, ну или заново даже создам, нажму вот так вот, нарисую крышку какую-нибудь. Зайду сюда, нажму опять паст. Но у меня выбрано это, а я заново нажму пик профиль и выберу сюда. И вот у меня получилась крышка с нужным мне краем. Вот. Это один вариант, как создавать вот такие фрезеровки. Второй вариант, это, например, я выбираю нужный фасад, нажимаю Convert to Poly, нажимаю снова F, и вот у меня есть размеры. Размеры я не знаю, какие у него. То есть мне, например, нужна ширина 50. Я делаю таким образом. Нажимаю по точкам, выбираю сюда, смещаю так, чтобы у меня они сравнялись примерно. F3 даже можно нажать. То есть так, чтобы, грубо говоря, точка, край совпадал с краем. И потом я смотрю в нижнюю границу. То есть, когда я тяну, видно то, что ширина идет 70 или 80 и так далее. То есть, если мне нужно 50, я просто примерно выставляю вот таким образом. Большой точности не обязательно. И тоже касается нижней части. То есть, я просто ловлю так, чтобы мне было комфортно. Вот. И потом поднимаю, вот, например, нужно мне 70 сантиметров. Я просто ловлю этот размер. И все. И все. Чем я еще пользуюсь? Это всякими центровками. То есть нужно мне, чтобы крыша, например, стала наверх вот этого фасада. Я нажимаю Ctrl-A, выбираю сюда и теперь смотрю по осям. То есть есть ось X, есть ось Y и Z. То есть мне нужно, чтобы угол сошелся вот здесь. Вначале я вижу X, вижу Y
нажимаю сюда, нажимаю минимум. То есть минимум одной детали и минимум другой детали. И по факту у меня вот углы сместились. И сейчас мне нужно, чтобы она оказалась сверху. Я еще раз нажимаю Ctrl-A, выбираю, уже вот эту часть снимаю и по Z. С одной стороны минимум, с другой максимум. И нажимаю ОК. И вот она у меня сама выстроилась так, как мне нужно. То есть мне не нужно ловить все эти миллиметражи. Но по-хорошему небольшой зазорчик должен быть. То есть я на проектах чуть-чуть делаю отступы всегда, чтобы было аккуратно. И все.